Ученица 10 класса Таисия Просвирова – обычная бердянская школьница. Как и многие в ее возрасте девушки, она пишет стихотворения и любит путешествовать. А еще Тая много лет принимает участие в школьных олимпиадах. У меня много увлечений, я занимаюсь радиоэлектроникой. В этом году я пишу ман по физике, и там как раз тема связана с радиоэлектроникой. Я пишу про диод-шотки, это такой проводниковый элемент. Позади у Таисии множество побед. Например, в прошлом году она заняла второе место во всеукраинской Олимпиаде по украинскому языку и литературе и получила стипендию президента Украины. Секрет этого успеха девочка не скрывает. Если будет хороший учитель, как у меня, и приложить к этому усилия, то я думаю, вполне возможно дойти, если не до областного, то хотя бы до городского этапа, а может даже до республиканского. Кстати, деньги, которые выплачивают Таисии из президентского фонда, девочка и ее родители тратят на индивидуальные занятия с репетиторами. Учителя уверены, повторить успех Таисии могут многие учащиеся. Я могу сказать, что талант есть у каждого человека. Его нужно развивать. Ребенка нужно поддерживать. Поддерживать и как со стороны школы, так и со стороны семьи. И вот это все вместе может дать только результат. Для тих, хто хоче перевірити свою ерудицію, ежегодно проводиться цілий ряд інтелектуальних конкурсів. Сьогодні наші учні мають безліч можливостей реалізувати свої здібності і таланти. Це різноманітні творчі конкурси, інтелектуальні змагання. Вже довгий час не втрачають своєї актуальності конкурси захисту науково-дослідницьких робіт та предметні олімпіади. Таких ребят, как Таисия, в городе много. В этом году Бердянск на областном этапе ученических олимпиад представляют 80 школьников. Наши ученики берут участие у всех 24 олимпиадах. Саме на сегодня прошло 13 олимпиад. С 9 мы имеем переможцев. Уже запрошены на четвертый державный этап у складе команды Запорізької области такие учени: это Просвирова Таисия, Слепцов Евген, Заславец Александр, Боталова Татьяна. Победа в предметной олимпиаде или конкурсе даже всеукраинского уровня не дает каких-либо льгот при поступлении в вуз, но количество желающих принять в них участие не уменьшается. Для чего же школьники идут на эти конкурсы? Взрослые говорят о получении бесценного опыта, а дети остаются детьми. Это самореализация и самоутверждение, потому что вот Эйнштейн писал своему сыну «Жизнь похожа на велосипед. Пока мисс ты едешь, ты сохраняешь равновесие, ты остановился и упал». Поэтому для того, чтобы достичь успеха, нужно постоянно саморазвиваться. Сама подготовка до участия и в олимпиадах, и в турнирах, и в конкурсах разноманитных. Это... Запорука, по суті, успішного складання зовнішнього незалежного оцінювання, тому що програми зовнішнього незалежного оцінювання вони досить складні і, на жаль, чуда не буває. Тому е, пройти всю програму, щоб отримати високий бал на ЗНО, е, потрібен час і е, готуючись до відповідних е, змагань протягом певних років, учень тим, таким чином готується і до ЗНО. Я постоянно в тонусе и постоянно помню все эти правила, потому что приходится помнить это за все года. Ну и другое то, что я учу язык нашей родной страны. Сложно ли готовиться? Если честно, наоборот, очень легко. И я даже не знаю, как бы я была без Олимпиад, потому что я уже привыкла зимой, там, в феврале, в марте и в январе пропускать занятия.